должна сейчас сказать громко, все вместе, ящики. Сможем? Давайте попробуем. 3, По команде. 3, 4. Все прекрасно, друзья. Только слово ящики мы не растягиваем, а Коротко. четко, коротко, емко. Прям ящики. Ящики. 3, 4. Прекрасно. А еще раз. 3, 4. Давайте так, договоримся. Только по команде. Я говорю 3, 4, и вы издаете звук. 3, 4. Слушай, они Отлично. прямо головой так А это чтоб наверняка. Инстинкт. Итак, переходим ко второй части. Дорогие друзья, ваше слово, внимание, запоминайте: хрящики. То же самое, все вместе, громко, четко и коротко. 3, 4. Замечательно. А еще громче и покороче. Ящики. Хрящики. Хрящики. Так же, как они. 3, 4. Еще быстрее. 3, 4. Отлично. Как Переходим справляемся. к третьей части. Ну что, дорогие друзья, наша небольшая часть, у вас самое важное слово. Самое важное. И звучит оно вот так. Потащили. Вот вы можете растянуть в удовольствие. Потащили. Тащили или утащили? Какой молодец, а? Потащили. Потащили. Тащили. Да. Потащили. Отлично. Давайте Давай попробуем. Все сильнее. вместе, громко. 3, 4. Потащили. Мне Вместе. такое ощущение, что середина помогает. Друзья, не помогайте, они бы сами Ну ладно, справятся. 2 человека пусть помогут. 3, 4. О, супер! Их так мало, кричали громче, чем первая часть. Ничего себе. Так, а теперь давайте вспомним. Сейчас по очереди. Первая часть, потом вторая, потом третья. Договорились? По команде. Рукой махну. 3, 4. Еще раз попробуем. 3, 4. Друзья, давайте чуть быстрее, Чуть особенно быстрее. ящики. 3, 4. А еще быстрее сможете? 3, 4. Мы что-то рассыпаемся немножко. Так, собираемся и еще быстрее. 3, 4. Еще. Хорошо. Умеете кричать отдельно. А теперь все вместе. Это самая сложная Самое задача. сложное. Первая часть, вторая и третья одновременно кричат каждый Каждый свое свое. слово. Понятно? Попробуем. 3, Красавчик. 3, 4. Ну вот. А чем вам не чих слона получился? Мы, как люди, которые знаем, как чихают слоны, хотим вам сказать, что чихают они именно так. Только сейчас, еще, чтобы все наверняка поняли и услышали, мы еще раз громко, четко и емко. 3, 4. Еще. А теперь давайте несколько раз, как будто он апчхи, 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 да? 3 раза. 3, 4.